Стивен Кинг. Ветер сквозь замочную скважину. Робину Ферту и ребятам из Marvel Comics. Предисловие. Многие из тех, кто сейчас держит в руках эту книгу, следили за приключениями Роланда и его команды, его катета, на протяжении многих лет, а кто-то и вовсе с самого начала. Все остальные, и я надеюсь, что таких будет немало, и вновь прибывших, и постоянных читателей, наверняка задаются вопросом: смогу ли я прочитать эту книгу и хоть что-то понять, если я не читал остальные романы цикла о Темной башне? Мой ответ — да, если вы знаете самое главное. Во-первых, Срединный мир располагается рядом с нашим, и эти два мира во многом пересекаются. Между ними есть двери, и иногда кое-где возникают червоточины, места, где ткань реальности истончается до предела и происходит взаимопроникновение двух миров. Трое из катета Роланда, Эдди, Сюзанна и Джейк, пришли в Срединный мир из Нью-Йорка нашего мира. Их четвертый попутчик — ушастик-путаник по имени Иш, зверек, похожий на помесь барсука с енотом, коренной уроженец Срединного мира. Срединный мир очень древний. Он постепенно приходит в упадок. Его населяют чудовища, и в нем действует недобрая магия. Во-вторых, Роланд Дискейн из Гилеада — стрелок, один из тех, кто пытается поддерживать порядок в мире, который все больше и больше склоняется к хаосу и беззаконию. Если стрелки Гилеада представляются вам неким странным гибридом странствующих рыцарей и шерифов Дикого Запада, вы совсем недалеки от истины. Большинство стрелков, хотя и не все, прямые потомки древнего белого рыцаря Артура Эльдского. Я говорил, что миры пересекаются. В-третьих, над Роландом тяготеет страшное проклятие. Он убил свою мать, ставшую любовницей, в основном против собственной воли, одного человека, которого вы встретите в этой книге. Хотя это была трагическая случайность, Роланд все равно считает себя виноватым, и смерть несчастной Габриэль Дискейн преследует его с ранней юности. Все эти события подробно описаны в цикле о Темной башне, но для того, чтобы читать эту книгу, вам не обязательно знать все детали. А самое главное вы уже знаете. Для тех читателей, кто уже давно знаком с Темной башней, это будет промежуточный том между Колдуном и Кристаллом и Волками Калии, то есть, наверное, его можно назвать ТБ 4,5. Сам же я с радостью обнаружил, что моим старым друзьям еще есть что сказать. Это был настоящий подарок судьбы — встретиться с ними снова по прошествии стольких лет. А ведь все эти годы я думал, что их история рассказана до конца. Стивен Кинг, 14 сентября 2011 года. Стыловей. 1. Когда они выбрались из того изумрудного дворца, который, как оказалось, все-таки не был домом волшебника из страны Оз, а теперь превратился в гробницу одного малоприятного типа, известного катету Роланда под именем Тик-Так, мальчик Джейк взял в привычку уходить далеко вперед, с каждым разом все дальше и дальше от Роланда, Сюзанны и Эдди. «Ты что,
«Совсем за него не волнуешься?» — спросила Сюзанна у Роланда. «Он так далеко, один». «Он не один, он с Ишем», — сказал Эдди. И действительно, ушастик-путаник выбрал Джейка своим лучшим другом и не отходил от него ни на шаг. «Мистер Иш замечательно ладит с людьми, если это хорошие, добрые люди. А вот для плохих у него полон рот острых зубов, в чем сумел убедиться наш недобрый друг Гашер, себе на беду». «У Джейка с собой револьвер его отца», — сказал Роланд. «И он знает, как с ним обращаться. Очень хорошо знает, и он не сойдет с тропы луча». Стрелок указал вверх искалеченной рукой. Низкие хмурые тучи неподвижно стояли в небе, но одна полоса облаков неуклонно плыла на юго-восток. В сторону земли под названием Тандерклэп, если верить тому, что сказано в записке, которую оставил для них человек, подписавшийся инициалами РФ. В сторону темной башни. «Но почему?» — начала была Сюзанна, но тут ее коляска наехала на какую-то кочку. Сюзанна обернулась к Эдди. «Ты смотри, куда едешь, мой сладкий». «Прошу прощения, мэм. На этом участке шоссе ремонтных работ не предусмотрено. Средств не хватает, бюджет урезали». На шоссе-то явно не было похоже. Скорее, на дорогу. Пусть даже теперь от нее мало что осталось. Две призрачные колеи и редкие полуразрушенные лачуги по обеим сторонам когда-то проезжего тракта. Сегодня утром им даже попался заброшенный магазинчик с выцветшей, еле читаемой вывеской «Чужеземные товары от Тука». Они зашли внутрь, проверить, не найдется ли там чего-нибудь полезного. Джейк с Ишем тогда были с ними. Но нашли только пыль, древнюю паутину и скелет какого-то зверька, то ли большого енота, то ли маленькой собаки, то ли ушастика-путаника. Иш с любопытством обнюхал останки, помочился на них, потом вышел наружу и уселся на кочку посреди старой дороги, обернув лапки хвостом, закрученным в тугую пружинку. Он смотрел в ту сторону, откуда они пришли, и сосредоточенно принюхивался. В последнее время ушастик частенько так делал. Роланд это заметил и, хотя ничего никому не сказал, все же задумался. Может, их кто-то преследует? Вряд ли. И все-таки поза ушастика, уши торчком, нос по ветру, хвост, обернутый вокруг лап, пробуждала какие-то смутные воспоминания или ассоциации, которые он никак не мог уловить. «Почему Джейк все время уходит от нас?» — спросила Сюзанна. «Тебя это волнует, Сюзанна из Нью-Йорка?» — спросил Роланд. «Да, Роланд из Гилеада. Меня это волнует». Она улыбнулась, вполне себе мило, но в глазах зажглись очень знакомые недобрые огоньки. Это была Адетта Уокер, та часть прежней личности Сюзанны, которая никогда не исчезнет полностью. И Роланд нисколько о том не жалел. Без этой озлобленной стервы, что до сих пор пряталась глубоко в сердце Сюзанны, словно острый осколок льда, Сюзанна была бы всего лишь красивой темнокожей женщиной, чьи ноги заканчиваются чуть ниже колен. Но с Деттой Уокер внутри она была человеком, с которым нельзя не считаться. Человеком опасным. Стрелком. «Ему надо о многом подумать», — тихо проговорил Эдди. «Ему столько всего пришлось пережить. Возвращаться из мертвых — это и взрослому тяжеловато, а он еще совсем ребенок. И как очень правильно говорит Роланд, если кто-то попробует его обидеть, этот кто-то очень о том пожалеет». Эдди прекратил толкать коляску, вытер пот со лба и повернулся к Роланду. «А тут хоть кто-нибудь есть вообще в этой глухой жопе мира? Или все давно разбежались?» «Кто-то остался, я думаю». Роланд не просто так думал. Он это знал. Пока они шли по тропе луча, за ними украдкой подглядывали. И не раз. Однажды это была испуганная женщина, прижимавшая к себе двоих детей. Третий ребенок, грудной младенец, висел у нее на груди в слинге.
Еще был старик-фермер, наполовину мутант, с единственным судорожно дергавшимся щупальцем, свисавшим из уголка рта. Эдди с Сюзанной не видели этих людей и не чувствовали присутствия других, тех, что наблюдали за ними, прячась в высокой траве или среди деревьев. Сюзанне и Эдди предстоит еще многому научиться. Но, похоже, хотя бы чему-то они научились, потому что Эдди спросил: «Они часом нас не преследуют? Это не их Иш вынюхивает?» «Я не знаю». Роланд задумался, стоит ли им говорить, что, как ему кажется, беспокойство ушастика связано с чем-то другим, но решил, что не надо. Долгие годы стрелок был один, без Катета, и привык держать свои мысли при себе. От этой привычки надо избавляться, если он хочет, чтобы его Тет был крепким. Но не сейчас, не сегодня. «Пойдемте», — сказал Роланд. «Наверняка Джейк нас уже ждет». 2. Спустя 2 часа, буквально за пару минут до полудня, они поднялись на вершину холма и остановились, глядя вниз на широкую неспешную реку, серую, словно сплав олова со свинцом, под затянутым тучами небом. На северо-западном берегу, на их стороне, стояло какое-то здание вроде амбара, выкрашенное в зеленый цвет, такой яркий, что он, казалось, кричал в полный голос среди приглушенных красок дня. Одной стороной дом нависал над водой и держался на сваях, покрашенных в тот же зеленый цвет. К 2 этим сваям крепился на толстых канатах большой паром, плот размером 100 на 100 шагов, разрисованный, как цирк Шапито, красными и желтыми полосами. В центре плота возвышался похожий на мачту деревянный шест, но паруса не было. Рядом с шестом стояло несколько плетеных стульев, повернутых в сторону берега. На одном из них сидел Джейк, на соседнем — какой-то старик в широкополой соломенной шляпе, мешковатых зеленых штанах, высоких ботинках и тонкой белой рубашке без рукавов, облегавшей тело. Джейк и старик ели что-то очень похожее на толстые бутерброды с сочной начинкой. При одном только взгляде на них Роланд сглотнул слюну. Иш тоже был на плоту, стоял на самом краю и сосредоточенно разглядывал свое отражение в воде. Или, может быть, отражение стального троса, протянутого над рекой. «Это Уайе?» — спросила Сюзанна у Роланда. «Да». «Уай-яй-яй», — улыбнулся Эдди, поднял руку и помахал ею над головой. «Джейк! Эй, Джейк! Иш!» Джейк помахал в ответ, и хотя до реки и плота оставалось еще 1/4 мили, зрение у всех путешественников было одинаково острым, а они разглядели, как Джейк улыбнулся, приоткрыв белые зубы. Сюзанна поднесла к рту сложенные рупором ладони. «Иш! Иш! Ко мне, малыш! Иди к маме!» Иш пронзительно взвизгнул, лаять по-настоящему он не умел, но этот визг очень напоминал лай. Сорвался с места, пробежал через плот, скрылся в зеленом сарае, выскочил с другой стороны и помчался вверх по склону холма. Уши плотно прижаты к голове, глаза с золотым ободком сверкают. «Не так быстро, мой сладкий, а то сердце прихватит!» — крикнула, смеясь, Сюзанна. Иш, похоже, воспринял ее слова как команду прибавить скорость. Уже через 2 минуты он подбежал к коляске Сюзанны, запрыгнул ей на колени, тут же спрыгнул обратно на землю, радостно оглядел путешественников. «Ален, Эд, Сюз!» «Хайл, сэр Трокен». Роланд употребил древнее слово для обозначения ушастиков-путаников, которое впервые услышал еще в раннем детстве, когда мама читала ему книжку «Трокен и дракон». Иш поднял лапу, помочился на траву, потом повернулся в ту сторону, откуда пришли путешественники, и принюхался, глядя за горизонт. «Почему он все время так делает, Роланд?» — спросил Эдди. «Не знаю». Однако он почти знал. Вроде бы что-то подобное было в одной старой сказке. Не в Трокине и драконе, но в очень похожей. Роланду почему-то подумалось о зеленых глазах в темноте, зорких и настороженных,
и у него по спине пробежал холодок. Не страха, нет, разве что самую малость, а какого-то смутного воспоминания. Но ощущение быстро прошло. «Даст Бог, будет вода», — подумал Роланд. И только потом осознал, что произнес это вслух. Эдди переспросил. «Что?» «Да так, пустяки. Не бери в голову», — сказал Роланд. «Пойдем знакомиться с новым приятелем Джейка. Может быть, у него найдется там парочка лишних бутербродов». Эдди, которому до смерти надоели резиновые стрелецкие голубцы, тут же воодушевился. «Да, пойдемте скорее». Он взглянул на воображаемые часы у себя на руке. «Батюшки Светы, мы чуть было не пропустили обед». «Заткнись, моя радость, и толкай креслице», — сказала Сюзанна. Эдди заткнулся и взялся за ручки коляски. 3. Когда они вошли в здание лодочной станции, старик сидел на стуле, а когда вышли к реке, встал им навстречу. Увидел револьверы на поясах у Роланда и Эдди. Большие тяжелые револьверы с рукоятями из сандалового дерева. И его глаза расширились. Он опустился на одно колено. Вокруг было тихо, и Роланд услышал, как в ноге старика что-то хрустнуло. «Хайл, стрелок!» — проговорил старик, сжал в кулак распухшую от артрита руку и поднес ее к колбу. «Я приветствую тебя всем сердцем». «Встань, друг», — отозвался Роланд, очень надеясь, что старик действительно друг. Джейк, кажется, в этом не сомневался, а Роланд давно понял, что интуиции мальчика следует доверять, не говоря уже об инстинктах ушастика. «Прошу тебя, встань». Старик попытался подняться, и Эдди помог ему встать. «Благодарствую, сынок, благодарствую. Ты сам тоже стрелок или пока подмастерье?» Эдди взглянул на Роланда, но тот вообще на него не смотрел. Поэтому он пожал плечами и улыбнулся. «И то, и другое, наверное. Я Эдди Дин из Нью-Йорка. Это Сюзанна, моя жена. А это Роланд Дискейн из Гилеада». Глаза старика еще больше расширились. «Из Гилеада? Ты сказал, из Гилеада? Я не ослышался». «Ты не ослышался», — подтвердил Роланд, и сердце его защемило от тоски. Непривычное чувство. Время, лицо на воде, а вода на то и вода, чтобы течь. «Тогда заходите на плот. Вы здесь желанные гости. С молодым человеком мы уже подружились. Да, подружились». Иш подошел к старику, тот нагнулся и погладил ушастика по голове. «И с этим пушистым приятелем тоже. Да, парень? Помнишь, как меня звать?» «Бикс», — сразу же отозвался Иш, потом опять повернулся к северо-западу и потянул носом воздух, подняв мордочку кверху. Его глаза с золотым ободком неотрывно следили за движущейся полосой облаков, отмечавшей тропу луча. 4. «Будете кушать?» — спросил их Бикс. «У меня все по-простому, без разносолов. Да и где их тут взять? Но я с радостью поделюсь тем, что есть». «Будем очень благодарны», — сказала Сюзанна. Взглянула на трос, протянутый наискось через реку. «Это паром, да?» «Ага», — подтвердил Джейк. «Бикс говорит, на том берегу живут люди. Не совсем у реки, но и не так, чтобы очень далеко. Он думает, это фермеры. И там у них рисовые поля. Но они редко приходят к реке, эти люди». Бикс пошел в дом. Эдди дождался, пока старик скроется внутри, потом наклонился к Джейку и спросил, понизив голос. «С ним все нормально?» «Нормально», — ответил Джейк. «Нам все равно на ту сторону, и он с радостью нас переправит. Он говорит, что уже и забыл, когда в последний раз перевозил пассажиров. С тех пор прошло много лет». «Это да», — согласился Эдди.
Бикс вернулся с плетеной корзиной, которую Роланд забрал у него, иначе старик наверняка свалился бы в воду. Потом они все расселись на плетеных стульях и принялись за бутеры с какой-то розовой рыбой, щедро сдобренной специями и божественно вкусной. «Ешьте сколько хотите», — сказал Бикс. «Бычков в реке много, и почти все хорошие. Если вдруг попадаются нехорошие, я их сразу выкидываю обратно. Когда-то нам было велено выбрасывать всех мутантов на берег, чтобы, значит, они не плодились. И по первости я так и делал, но теперь...» Бикс пожал плечами. «Живи и давай жить другим. Вот что я говорю. Как человек сам, проживший немало, я могу так говорить». «А сколько вам лет?» — спросил Джейк. 120-то точно минуло, а потом я и счет потерял. Время, знаешь ли, коротко, по эту сторону двери». По эту сторону двери. Где-то в сознании Роланда снова забрежило смутное воспоминание о какой-то древней истории, но тут же исчезло. «Вы идете за ними?» Старик указал вверх, на полосу облаков, движущихся по небу. «Да. К Кальям или еще дальше?» «Дальше». «В великую тьму?» В голосе Бикса звучала тревога, но вместе с тем и восхищение. «Мы идем своей дорогой», — сказал Роланд. «Сколько ты с нас возьмешь за переправу, сей паромщик?» Бикс рассмеялся, хрипло и от души. «Деньги не стоят вообще ничего, если их не на что тратить. Скота у вас нет, и оно ясно как день, что еды у меня всяко больше, чем у вас. И потом вы всегда можете вытащить револьверы и силой заставить меня переправить вас на тот берег». «Никогда в жизни», — сказала Сюзанна, искренне потрясённая, что он мог так подумать. «Я знаю», — махнул рукой Бикс. «Бандиты, те могут. Еще и паром мой сожгут, когда переправятся на ту сторону. Но настоящие стрелки — никогда. Вы, миссис, ведь тоже стрелок. Вроде не вооружены, но про женщин никогда не угадаешь». Сюзанна улыбнулась и промолчала. Бикс повернулся к Роланду. «Вы, как я понимаю, пришли из Лада. Я бы послушал про Лад, как там теперь и чего. Это был удивительный город. Он уже рушился, когда я его знал, и там творилось немало странного, но он все равно был удивительный». Они быстро переглянулись все четверо. Это были не просто взгляды, это был антет, странная телепатия, когда члены катета понимают друг друга без слов. А еще в этих взглядах был «стэд». Это древнее слово Срединного мира иногда обозначало стыд, а еще оно означало печаль. «Что?» — спросил Бикс. «Что я такого сказал? Если я попросил вас о чем-то, о чем просить не подобает, вы уж меня извините». «Нет-нет», — сказал Роланд. «Просто Лад...» «Лад, пыль на ветру», — закончила за него Сюзанна. «Ну», — вставил Эдди, — «не совсем, чтобы пыль». «Пепел», — сказал Джейк. «который светится в темноте». Бикс обдумал услышанное и медленно кивнул. «Но вы все равно расскажите, сколько успеете за 1 час. Ровно столько займет переправа». 5. Бикс рассердился, когда они предложили помочь ему с приготовлениями. Сказал, что это его работа, и он с ней справляется. Просто уже не так быстро, как прежде, в те незапамятные времена, когда у реки были фермы и несколько мелких факторий, и на том берегу, и на этом. Впрочем, приготовления были недолгими. Бикс сходил в дом и принес табурет и рымболт из железного дерева. Взгромоздился на табурет, закрепил рымболт на вершине шеста и прицепил его к тросу.
потом отнес табурет в дом и вернулся к парому с какой-то большой металлической загогулиной в форме буквы «Z». Старик положил ее в деревянный футляр на дальнем конце плота с таким торжественным видом, словно исполнял некий священный ритуал. «Вы только не сбросьте ее за борт. Без нее мне домой не вернуться», — сказал он. Роланд присел на корточки, чтобы рассмотреть эту штуковину поближе. Взмахом руки подозвал Эдди и Джейка, указал на слова, выдавленные на перекладине буквы «Z». «Здесь написано то, что я думаю?» «Да», — сказал Эдди. «Северный центр позитроники. Наши старые друзья». «И давно у тебя эта штука, Бикс?» — спросила Сюзанна. «Да уж годков 90, если не больше. Там, под землей, целая сетка тоннелей». Бикс махнул рукой примерно в том направлении, где был изумрудный дворец. «Они тянутся на многие мили, и там полно разных штуковин, сделанных древними. И все они замечательно сохранились. Там даже музыка есть. До сих пор, значит, играет. Откуда-то сверху. Странная музыка, я такой нигде больше не слышал. Она вроде как проникает в голову и перетрясает тебе все мысли. И долго там находиться нельзя, иначе все тело покроется язвами, и зубы начнут выпадать, и блевать будешь часами. Я однажды туда спускался. И больше ни-ни. Одного раза хватило. Я вообще думал, что кончусь, но ничего, выжил. «А волосы тоже начали выпадать, как и зубы?» — спросил Эдди. Бикс удивленно взглянул на него и кивнул. «Выпали, да. Но потом отросли. Эта рукоятка, она из стаи». Эдди задумался, с каких это пор неодушевленные железяки стали сбиваться в стаи. Хотя всякое в жизни бывает. И только потом сообразил, что старик сказал «из стали». «Ну что, вы готовы?» — спросил Бикс. Его глаза сияли, почти как у Иша. «Можно отчаливать?» Эдди взял под воображаемый козырек. «Так точно, капитан. Мы отплываем на остров Сокровищ. Йо-хо-хо и бутылка рому!» «Ты мне поможешь управиться с этим канатом, Роланд из Гилеада?» И Роланд охотно помог. Шесть. Паром, влекомый течением, медленно двигался вдоль натянутого над рекой троса. Вокруг плота плескались рыбы, то и дело выпрыгивая из воды. Члены катета Роланда по очереди рассказывали старику о Ладе и о своих приключениях в этом городе. Поначалу Иш с интересом наблюдал за рыбами, стоя на самом краю плота. А потом снова уселся и принялся сосредоточенно нюхать воздух, глядя в ту сторону, откуда они пришли. Узнав, как именно они покинули обреченный город, Бикс пробурчал. «Блейн Мона, да, помню. Психованный поезд. Был еще один, только забыл, как он назывался». «Патриция?» — подсказала Сюзанна. «Да, точно, Патриция. Красавица со стеклянными стенками. Так вы говорите, города больше нет?» «Больше нет», — подтвердил Джейк. Бикс опустил голову. «Как-то это печально». «Да», — согласилась Сюзанна, прикоснувшись к руке старика. «Срединный мир — место печальное, хотя и очень красивое». Они были уже на середине реки. Подул ветерок, на удивление теплый. Все давно уже сняли теплую верхнюю одежду и устроились на плетеных пассажирских сиденьях. Большая рыбина, возможно, как раз того вида, которым их угощал Бикс, выпрыгнула на плот буквально перед носом у Иша. Обычно ушастик не упускал добычу, но сейчас он даже и не взглянул на рыбу. Роланд сбросил ее обратно в воду, подтолкнув ногой. «Ваш Трокин чует, что оно скоро нагрянет», — заметил Бикс. «Вы там поберегитесь в дороге».
На мгновение Роланд лишился дара речи. Из глубин памяти всплыла картинка, раскрашенная вручную гравюра, одна из дюжины иллюстраций в старой и с детства любимой книжке. 6 ушастиков-путаников сидят на стволе упавшего дерева, подняв мордочки кверху, на лесной поляне под тонким серпом луны. Эта книжка «Волшебные сказки Эльда» была у него самой-самой любимой. Он тогда был совсем маленьким, и мама читала ему перед сном, пока за окном бушевала осенняя буря, пела свою одинокую печальную песню, призывая зиму. Картинка с ушастиками была иллюстрацией к сказке «Ветер сквозь замочную скважину», сказке страшной и мрачной, и в то же время чудесной и удивительной. «Ох ты, боги мои на пригорке!» Роланд хлопнул себя ладонью по лбу. «Как же я сразу не понял! Да хотя бы уже потому, что в последние дни как-то уж слишком резко потеплело». «То есть ты сразу не понял? И это стрелок из внутреннего мира?» Бикс сокрушенно подсокал языком. «Что такое, Роланд?» — встревожилась Сюзанна. Но Роланд как будто ее и не слышал. Он ошарашенно смотрел на Бикса. Потом перевел взгляд на Иша, потом снова на Бикса. «Приближается стыловей?» Бикс кивнул. «Да, трокины так говорят, а уж насчет стыловея трокины не ошибаются никогда. Годность у них такая, вместе с умением говорить». «Годность?» — озадаченно переспросил Эдди. «Он имеет в виду способность», — пояснил Роланд. «Бикс, ты случайно не знаешь, есть на том берегу место, где можно укрыться и переждать?» «Случайно знаю», — старик указал на пологие холмы, подступавшие к самому берегу Уайе, где тоже был деревянный причал и здание лодочной станции, только не крашеное и размером поменьше. «Там за причалом дорога. То есть раньше была дорога, а теперь так, колея. Она идет вдоль тропы луча». «Конечно», — заметил Джейк. «Все служит лучу». «Правильно говоришь, молодой человек. Очень правильно. Вам как сподручнее с расстояниями? В милях или в колесах?» «И так, и эдак», — сказал Эдди. «Хотя большинству из нас мили привычнее». «Ну, раз привычнее, значит, идите по старой дороге Калии миль 5, может, 6. И там будет заброшенный городок. Большинство домов там деревянные, они вас не спасут. Но молитвенный дом, он из камня. Как раз подходящее место. Я там был. Внутри есть хороший большой камин. Надо только проверить трубу, чтобы тяга была. Вам нужно переждать сутки, а то и больше. А на дрова можно какой-нибудь дом разобрать, если там что осталось». «Что такое стыловей?» — спросила Сюзанна. «Буря?» «Да», — сказал Роланд. «Я уже много лет ни с чем подобным не сталкивался. Хорошо, что у нас есть Иш. Но я все равно бы не понял, если бы не Бикс». Он сжал плечо старика. «Благодарствую, Сэй. Мы все тебе благодарны». Полную версию книги ищите ниже в описании к видео.